갑시다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 지금 이제 리더 수련회가 끝나고 WRC를 기대하고 있습니다. Вот сейчас закончилась лидерская конференция, начинается ремнант конференция. 리더 수련회 4강의 말씀은 굉장히 중요한 말씀입니다. На лидерской конференции были очень важные слова, 4 лекции. 1강이 망대를 바꾸라는 겁니다. Первая лекция была поменять свою башню. 원래 우리가 가지고 있는 사탄의 망대를 하나님의 망대로 바꾸라는 겁니다. Башню сатаны, которую мы имеем, мы должны поменять на Божию башню. 그리고 오래된 안 좋은 마귀로부터 오는 각인을 바꾸라는 겁니다. Мы должны поменять запечатления, которые дают злые духи. 이 각인을 바꿔야 치유가 된다고 했습니다. Когда мы меняем свои все запечатленное, мы исцеляемся. 그리고 틀린 것으로 뿌린 데 있는데 그 뿌리를 바꾸라는. Мы спустили корни неправильным, мы должны поменять эти корни. 틀린 뿌리에서는 절대로 올바른 열매가 맺어질 수 없다. Из неправильных корней не могут выходить правильные плоды. 4강에서는 체질을 바꾸라 그랬습니다. Еще в 4-й лекции мы должны менять сущность. 체질 안 바꾸면 운명에서 헤어나오지 못한다. Если мы не поменяем свою сущность, мы не сможем выйти из проклятия. 보통 사람들은 문제를 어떻게 해결합니까? Вообще простые люди, как они хотят разрешать проблемы? 자기가 경험한 것, 옛날 것 가지고 문제 해결하려고 합니다. Они хотят разрешать проблемы через свои силы, то, что они испытали. 조금 지혜 있는 사람은 자기를 잘 아는 사람에게 물어봅니다. И многие люди, они спрашивают у других людей, как мне разрешить эту проблему? 좀 더 똑똑한 사람들은 전문 상담가에 가서 물어봅니다. Еще люди поумнее, они идут к специализированным людям, кто знает. 전문 상담가에 가서 물어보는 것은 좀 비싸요. Ну, у этих людей, чтобы спрашивать разрешение, дорого. 보통 1시간 상담하는데 10만 원씩 합니다. Вот в час они собеседуют и получают где-то $100. 그보다 더 자격이 센 사람한테 물어보려면 거의 몇백만 원씩 줘야 됩니다. Уже и еще лучше профессионала, они должны платить еще больше. 심지어 전 세계 그 투자의 기재라고 하는 워렌 버핏이나 이런 사람들하고 점심 한 끼 먹는데 1억원씩 달라합니다. Вот даже с известными людьми по всему миру, которые известными, чтобы с ними пообедать, нужно платить большие деньги. 밥 먹으면서 이 얘기를 하면은 그 1억 가치가 있다는 말이에요. Вот это обозначает то, что когда ты разговариваешь с такими людьми, конечно, тебе очень помогают. 이것도 저것도 안 되는 사람은 무속인 찾아갑니다. Люди, у которых даже это не получается, они ходят к гадалкам. 그래도 좀 믿고 신앙생활 하는 사람들은 자기 나름대로 기도합니다. И люди, у которых есть хотя немного веры, они молятся Богу. 우리는 어떻게 해야 되겠습니까? Но что должны делать мы? 정확한 언약을 붙잡고 기도해야 됩니다. Мы должны ухватиться за точный завет. 그때야 흑암이 꺾이고 하나님의 응답이 보입니다. Когда мы ухватимся за точный завет, тогда мы увидим Божий план и сокрушаются темные силы. 우리 삶을 살아가면서 오는 끊임없는 문제들이 있지 않아요. Вот когда в нашей жизни есть очень много проблем. 다 개인과 가문과 국가 시대마다 전부 다른 방법으로 해결하려고 합니다. Чтобы разрешить эти проблемы, личные проблемы, проблемы семьи, проблемы церквей. 원인 모르고 문제 드러난 것만 해결하려고 하니까는 더 근원이 그대로 있어서 자꾸만 도지는 겁니다. Вот мы хотим разрешать просто видимые проблемы, которые мы видим снаружи. 그래서 문제를 바르게 볼 수 있는 영적인 눈이 열려야 됩니다. Но мы должны правильно смотреть на эти проблемы. Мы должны духовными глазами смотреть. 자, 첫 번째로 문제의 원인과 배경은 성경에 나와 있습니다. Первая причина этих проблем выходит в Библии. 우리 인간이 해결할 수 있는 근본 문제가 뭐예요? Первородный грех, который человек не может разрешить своими силами. Что это такое? 보통 창세기 3장 문제라고 하잖아요. Говорят, это проблема Бытия 3 главы. 하나님 떠나고 То, что человек отошел от Бога, 원죄 가운데 빠지고 впал в первородный грех.
눈에 보이지 않게 사탄에게 속는 것. и обманулся сатане. 이 세 가지 문제는 우리가 해결할 수 없는 근본적인 문제입니다. Эти три проблемы – это три базовые проблемы, которые мы не можем разрешить своими силами. 우리가 아는 지식이나 어떤 권력이나 이런 것들을 해결해도 해결할 수가 없는 겁니다. Нашими силами, нашими деньгами, нашими мудростями невозможно разрешить эти проблемы. 이게 창세기 3장에서 시작돼서 그래서 창세기 3장 문제라고 보통 얘기합니다. Эти проблемы начались в Бытие 3 главы, и мы называем их проблемы Бытия 3 главы. 로마서 3장 10절에 있는 것처럼 죄와 저주와 재앙으로 빠져나올 수가 없도록 딱 되어 있는 겁니다. И как в Римлянам 3 главе 23-13 стиха выходит, то, что человек согрешил, он. 체질적으로 얘기하면은 마귀 체질이 오래돼 가지고 복음 체질로 잘 안 바뀌는 겁니다. И уже у человека сущность злых духов, и она не меняется легко. 고린도후서 10장 4절 5절을 보면은 강한 진 요새를 딱 만들고 있대요. Коринфянам 10 глава с 4-5 стиха, там очень темные силы действуют. 이것이 왜 그러냐? Почему так? 원인이 어디 있느냐? Где спасение? 하나님의 말씀을 어기고 하나님께 범죄한 탓이다. Из-за того, что человек не послушался Божьего Слова и отошел от Бога. 그리고 두 번째로 사탄의 흐름과 그 배경으로 오는 문제이기 때문에 그렇습니다. И эти проблемы идут от течения сатаны. 창세기 3장 이후로 이 세상은 완전히 마귀에게 붙잡혀 있습니다. После Бытия 3 главы человек, он впал в силы сатаны. 마귀가 왕노릇하고 있습니다. Сатана становится царем, стал царем. 심지어 세상 임금이라 그랬습니다. Он царь этого мира, говорят. 우리는 흔히 나 중심의 생각과 그 일에 빠져 있다. Наши мысли, они сосредоточены только на себя. 어쩔 수 없이 육신을 가지고 있기 때문에 오로지 돈만이 해결책으로 생각하고 있습니다. И человек думает, то, что чтобы разрешить его проблемы, нужны деньги. 그래서 무슨 수를 쓰든지 성공해야 한다고 생각하고 거기에 딱 붙잡혀 버린 거예요. И поэтому он хочет стать успешным. 마귀는 육신을 가지고 우리 영적인 것을 자꾸만 구속하려고 합니다. Сатана, он плотскими хочет отобрать у нас. 그래서 올바른 믿음 가지고 있지 않으면 마귀에게 속는다 안 속는다 이걸 떠나서 그냥 속게 되어 있다고요. Если мы не имеем правильную веру, то мы будем обманываться сатане. 내가 정신 차리고 의도적으로 하나님을 바라보지 않으면 그냥 가만히 있으면 무조건 마귀를 바라보는 게 됩니다. Если я не буду просто смотреть только на Бога, то я буду обманываться сатане. 자기 생각대로 하면은 자기 생각 같지만은 배우가 사탄이기 때문에 자꾸 거리로 간단 말이에요. Когда мы действуем своими мыслями, нам кажется то, что это наши мысли, но это мысли, которые дает нам сатана. 그래서 하나님이 우리에게 하나님께로 오는 길을 알려주신 겁니다. Поэтому Бог дал нам спасение. 세 번째로 하나님이 빠져나오는 길을 알려주셨다. Бог дал нам путь спасения встречи с Богом. 롯의 아내처럼 세상 것이 너무 부러워 가지고는 뒤돌아보면 소원 기둥이 되는 겁니다. Вот, когда мы, конечно, мы завидуем этому миру, людям, которые имеют. 여러분 성경에 나오는 롯의 아내가 소원 기둥 됐다 하는데 그게 진짜 맞는 겁니까? 진짜입니까? 아닙니까? Это правильное, то, что выходит в Библии. 소돔 고모라에서 빠져나오면서 뒤돌아봐가지고 소원 기둥 됐다잖아요. Вот с Адома и Гоморры, когда люди были сосредоточены только на плотское, Бог сделал их всех камнями. 그런데 그 갔다 온 사람들 얘기 들어보면 그 소원 기둥이 요즘도 있대요. И вот можно даже сейчас увидеть вот эти камни 물론 в той стране. 아닌데 이제 그걸 갖다 그렇게 본다 이 말이죠. Ну, так говорят. 우리 서귀포에 가면 초대바위 있잖아요. Вот у нас здесь тоже есть, где камни стоят. 그냥 바닷가에 바위 그 나와 있는데 사람들이 그걸 만들어 가지고는 저기 이제
배 타고 나가는 그 남편을 기다리는 아기 업은 그 여자다 그렇게 얘기하잖아요. Здесь тоже стоит такая скала. Она похожа на женщину, которая держит ребенка. И люди называют, ну, короче. 그 바위는 만들어낸 거지만은 성경에 나오는 얘기는 다 진짜예요. Это как этот рассказ как будто выдумали просто. А в Библии то, что выходит, это все по-настоящему. 모세가 성경을 기록할 때 그 사실들을 다 알고 기록한 겁니다. Моисей, когда записывал Библию, он все получил от Бога и записывал. 그래서 우리는 눈에 보이지 않지만은 사실적으로 있는 이 보이지 않는 세계를 이해를 해야 합니다. Поэтому мы должны понимать этот мир, который невидимый в глазах, духовный мир. 하나님 떠난 사람을 하나님 만나게 하는 길은 성경에만 말하고 있습니다. Человек, которого отошел от Бога, для него спасение написано только в Библии. 어떤 종교인은 누구 기독교 누구 너무 편협하다 이렇게 얘기합니다. Какие-то люди из другой религии говорят, то, что ваша религия просто сосредоточена только на себя. 그 종교인이 몰라서 그렇습니다. Он не знает этого. 종교인들은 불교에도 천주교에도 다 구원이 있다고 착각합니다. Эти люди, которые верят в религию, они верят в то, что и в Будде есть спасение, и в другом Боге есть, в разных богах есть спасение. 하나님 만나는 길은 유일합니다. Чтобы встретиться с Богом, есть только единственный путь. 예수 믿는 것 말고 하나님 만나는 길이 없습니다. Кроме того, как поверить в Иисуса, другого путя нету. 하나님이 직접 사람의 몸을 입고 오셔서 십자가의 죽으심으로 하나님 만나는 길을 여신 겁니다. Бог сам пришел на эту землю в теле человека, умер за нас и воскрес. 아무리 똑똑한 인간이라도 인간의 힘으로는 하나님 만나는 길을 열 수가 없습니다. Даже если человек настолько умный, все равно его силами невозможно разрешить 죄 духовные 없는 проблемы. 인간이 우리 인간의 죄를 대신해서 죽어야 합니다. Человек, у которого нету греха, должен умереть вместо нас. 오늘 тогда- 3장 23절에 모든 사람이 죄를 범하였다 그랬잖아요. И здесь в Библии выходит то, что все люди согрешили. 여기에는 공자도 석가도 소크라테스도 다 들어가는 겁니다. Здесь и есть и люди, которые верят в Будду, все люди, короче. 사람을 통하여서는 절대로 하나님 만날 수 없게 돼 있습니다. Через другого человека невозможно встретиться с Богом. 성경이 일관되게 말하는 말입니다. Это написано в Библии. 성령이 우리 가운데 임하고 사탄이 결박되어야 하나님의 나라가 임한다고 말하고 있습니다. Если на нас зайдет Дух Святой, и мы будем сокрушать темные силы, то тогда придет Божие Царство. 배후에 사탄이 우리의 영혼을 꽉 잡고 있다는 사실을 모르면 절대로 구원받지 못합니다. Если мы не знаем то, что сзади нас есть сатана, и мы не будем сокрушать, то мы не сможем разрешить это. 그래서 이 영적 사실을 모르면 하나님과 상관도 없고 문제도 해결할 수가 없게 돼 있는 겁니다. Если мы не знаем духовную правду, то мы не сможем встретиться с Богом и не сможем разрешить проблемы. 그래서 우리 언약이라고 하는 것은 하나님의 말씀으로 약속한 걸 말하거든요. Поэтому завет – это Божье Слово, которое дал нам Бог. 그래서 말씀으로 약속하신 이 정확한 언약을 붙잡는 것이 최고의 축복이다. И самое лучшее благословение – это ухватиться за Божье Слово, потому что Божье Слово – это завет. 하나님의 말씀을 붙잡으라고 자꾸 얘기해 줘야 돼요. Мы должны всегда говорить то, что ты должен ухватиться за Божье Слово. 말씀대로 맞다고 생각하면 그 말씀을 꼭 굳게 붙잡아야 해요. Если вы думаете то, что это слово правильное, то вы должны сосредоточенно слушая ухватиться за него. 다른 방법이 절대로 없습니다. Другого способа нету. 착하면 되는 줄 아는 착각입니다. Люди думают то, что если ты добрый, ты хороший, это ты получишь спасение, это неправильно. 제가 만난 할머니 한 사람은 법 없이 너무너무 착한 사람입니다. Вот даже грешник, он может быть добрый. 딱 복음을 전하려고 하니까 첫 마디가 자기는 죄가 많아서 예수 못 믿는다고 해요. Вот я когда передавал, один человек сказал: у меня много грехов, я не могу принять Бога. 죄를 지은 적도 없어요. Хотя казалось то, что он не грешил. 다윗처럼
영적 존재이기 때문에 죄가 있다는 걸 아는 거예요. Он знал то, что человек это духовное существо, и он согрешил сначала. 나면서부터 죄를 가지고 태어난다고 다윗이 시편에 고백했잖아요. Даже в Библии написано то, что человек уже с детства рождается с грехом. 이 원래부터 있는 죄는 예수님이 해결해 주지 않으면 해결이 절대 안 됩니다. Вот этот первородный грех, если Иисус не разрешит его, невозможно разрешить. 그래서 약속하신 그 말씀으로 딱 붙잡고 예수 그리스도께서 대신 우리의 죄를 용서해 주셨다는 사실을 굳게 믿어야 합니다. Поэтому мы должны всегда верить в то, что Бог дал нам это спасение, отправил своего Сына Иисуса Христа. 마귀는 심심함 속입니다. Сатана, он всегда обманывает нас. 거짓이 압입니다. Это отец лжи. 그 작전도 하나도 안 변했습니다. Он всегда обманывает. 창세기 3장 그대로예요. В Бытие 3 главы. 네가 저걸 따먹으면 네 눈이 밝아지고 하나님 것이 된다는 거예요. Он сказал, если ты съешь этот плод, твои глаза осветятся, и ты станешь как Бог. 네가 최고라고 자꾸 부추긴다. Ты станешь лучшим, он сказал человеку. 네가 이 세상 왕이라고. Ты станешь царем этого мира. 속입니다. Он обманул человека. 예수 안 믿는 사람들, 교만한 사람들 오면은 자기가 최고인 줄 압니다. И некоторые люди, они думают, то, что человек это лучшее существо. 교만은 То, что я 대망의 самый 선봉이라고 лучший. 그랬습니다. То, что у меня много денег, я успешный человек. 그래서 오직 그리스도만이 참된 길이다. Только Иисус Христос это правильный путь для 예수님 нас. 직접 얘기했잖아요. Иисус сказал, 요한복음 14장 6절에 Иоанна 13 главе 16 стих. 내가 6 곧 стиха. 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지 길을 올 자가 없느니라고 했습니다. Я есть путь, истина и жизнь, и никто, кроме через меня, не сможет спастись. 예수 그리스도 믿는 것 이외에는 다른 길이 없습니다. Кроме веры Иисуса Христа, другого спасения нету. 다른 길이 있다고 자꾸 우기는 게 종교입니다. Религия, она говорит то, что есть другие способы спасения. 그 가만히 들어보면 그럴듯한 게 많아요. Конечно, и когда послушаешь, кажется тебе то, что это правда. 불교 중에서 원불교라고 들어봤어요. Из религии Будды есть такая, 이게 지금 아르메니아 국기인데 это флаг Армении. 그 원불교는요 동그란 원을 갖다가 중앙에다가 딱 걸어놨어요. И из этой религии там, короче, посередине этого флага круг поставили. 그 원 안으로 다 돌아가서 들어간다는 거예요. Это обозначает то, что это все внутри крутится. 제가 중학교 때 그 원불교에 어떤 그 요즘식 우리 전도사 같은 사람이 그 가르쳐주는 사람이 있어요. Вот когда я был маленьким, мне один человек подсказал, что это такое. 중학교 때 공부 가르쳐준다고 하면 오라 하는 거예요. Он сказал, учись давай, я тебя буду обучать. 그 이제 까만 치마 입고 흰 저고리 입은 그 사람이 공부를 잘 가르쳐줘요. Вот он был в белом платье и обучал. 친구와 같이 가서 그 사람 얘기를 가만히 들어봤어요. Вот я пошел с другом и стал слушать его слова. 그때 제 어린 생각에 이 사람은 뭔가를 아는기는 아는데 우리한테 설명을 잘 못하는구나 이런 생각이 들더라고요. Вот тогда у меня были такие мысли, вот он, мне кажется, много чего знает, но он не может хорошо объяснить. 복음에 조금이라도 영향받는 사람들은 그런 그 종교에 사는 얘기들을 가만히 들어보면요. 사실은 진리가 아닌 것을 알게 됩니다. Вот люди, которые знают Евангелие, когда они слушают других людей, которые передают религию, они, когда послушают, они понимают, то, что это неправильные слова. 하나님은 진리의 말씀을 성경에 담아서 우리에게 전해 주셨습니다. Бог, Он дал нам слово в этой Библии. 그래서 우리가 하나님의 말씀을 중요하게 생각하고 그 말씀 속에서 길을 찾아야 합니다. Поэтому мы должны очень важно сосредоточиться на этом слове и передавать его. 다른 것으로는 절대 안 됩니다. Другим невозможно. 그래서 영어로 성경을 캐논이라고 그러잖아요. На английском Библия называют canon. 거기가 규칙이란 말이죠. Это как закон. 그래서 말씀이 맞으면은 말씀만 대로 가야 된대.
Чтобы исполнялось Слово, мы должны входить в Слово. 우리가 언제부터 하나님의 자녀된 권세를 가집니까? Когда мы получили силы чадова Божьего? 사실은 예수님을 영접하는 순간부터 하나님의 자녀가 되는 권세를 가집니다. Мы получили силы чадова Божьего, когда мы приняли в свое сердце Бога. 근데 예수님이 나를 구원하셨다는 사실을 그냥 알면 되는데 그걸 구체적으로 알면 더 확실하죠. Хорошо, когда мы знаем, что сделал, как сделал Иисус Христос. 그냥 앞뒤 잘 몰라도 아 예수님이 나를 구원하셨구나 이 사실을 믿는 것만 해도 구원받습니다. Но хотя бы, если мы даже знаем то, что просто Иисус Христос, Он спас меня, и я верю в это, то все. 우리가 예수님 말씀으로 말씀하시는 그 말씀을 믿기만 해도 된단 말이에요. Просто можно поверить в это слово. 예수님 뭐라고 했습니까? Что сказал Иисус? 처음에 부를 때 뭐라고 했습니까? Что Он сказал? 내가 너희를 부른 것은 То, что я вас призвал, 너희와 함께 있기 위함이요. чтобы пребывать вместе с 또 вами, 나가서 전도도 하며 чтобы, выходя, проповедовать. 귀신을 내쫓는 권능도 있게 하려 하십니다. Я даю вам силу сокрушать темные силы. 다 나온 겁니다, 거기. Все здесь выходило. 예수님이 우리와 함께 한다는 사실만 알아도 모든 문제 해결됩니다. Если мы знаем эту правду, то, что Иисус Христос, Он пребывает вместе с нами, то разрешаются все проблемы. 아마 궁금한 거 있으면 다 그분께 물어보면 돼요. Можно, если вы что-то не знаете, можно спросить. 질문만 잘하면 됩니다. Можно делать правильные вопросы. 내가 무슨 일을 하다 일이 안 되면은 주님 이거 왜 일이 안 됩니까? 물어보면 돼요. Если у меня не получаются какие-то дела, просто можно спросить у Бога: Бог, у меня это не получается, что мне делать? 내 마음대로 하지 않고 주님께 질문만 해도 주님이 내 양심에 올바르게 대답하십니다. Мы, хотя даже не делая по-своему, просто делать, всегда спрашивать у Бога, то тогда Он будет отвечать нам. 요한복음 1장 12절에 뭐라고 했습니까? Иоанна 1 главе 11 стиха что вышло? 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다 그랬어요. То, что тот, кто принял меня в сердце, я даю силы Божьего чада. 하나님의 자녀가 되는 이 권세는 지상 최고의 권세입니다. Вот эти силы Божьего чада, это лучшие силы. 누가복음 10장 19절에 있는 것처럼 뱀과 정갈을 밟으며 원수의 모든 능력을 제어할 권능을 주었다 그랬습니다. Вот в послании Лука выходит то, что я дам тебе силы, ты даже будешь наступать на скорпиона и не 여기에 대한 болеть. 확신만 있으면 막 애써서 막이 안 꺾어도 됩니다. Если вы просто имеете веру в этом, то можно просто идти вперед. 빛이 비치면 어둠이 물러가듯이 내가 비친 걸 제대로 알면은 마귀는 저서 떠나가게 돼 있습니다. Когда свет светится и темнота уходит, если вы будете знать то, что вы свет, вы будете светиться. 예, 문제는 이 확신이 없어가지고 자꾸만 의심하고 자꾸만 말씀대로 안 믿으려고 하고 이렇게 되는 겁니다. Но какая проблема? То, что человек, он всегда отчаивается и забывает это слово. 그래서 나사렛 예수의 이름의 권세를 계속 사용해야 됩니다. Мы должны использовать силы Иисуса Христа. 여러분이 그 이름의 권세를 사용하면 할수록 능력이 나타나게 돼 있습니다. Когда вы используете эти силы, у вас появляется сила. 제가 전에도 얘기했잖아요. Я говорил вам. 교회 사거리에 교통순경이 하나 딱 서가야 돼요. Вот там на дороге есть 위반하면 무조건 다 잡아가지고 딱지를 다 띄는 거야. камера. Если ты быстро будешь ехать, тебе придет штраф. 그러면 모든 운전자는 교회 사거리 오면 바짝 긴장합니다. И все люди, когда проезжают через эту камеру, они потихоньку едут, 딱지 안 끊으려고. чтобы не платить за штраф. 그런데 교통순경이 가만히 있으면서 위반해도 안 자고 가만히 떠보세요. Но если бы убрали эту камеру и просто оставили, 저 순경 원래 안 잡는다. все люди будут говорить, то, что здесь можно быстро ехать. 바쁘면 막 위반하는 거예요. И как хотят будут ехать. 여기 새벽기도 오면서 보면요. 많이 다니는 사람들은 주로 위반 많이 해요. Вот утром многие люди, которые приходят на молитву, они много проезжают.
5시가 딱 넘으면요. 중요 사거리 아니면 다 전멸등이 돼요. Вот когда после 5 часов, короче, включается все. 그럼 많이 다니는 사람들은 그냥 막 지나간다고. Выключается, и люди проходят быстро. 그거는 교통경찰이 권세를 사용하지 않아서 그래요. Короче, когда полиции нету, люди просто быстро проезжают. 8월 1일부터 애조로 하고 조심해야 됩니다. Вот со следующего месяца, 2 числа, нужно осторожно 규정에 ездить. 위반하면 아멘 감찰을 해가지고는 기존 차인데 그 안에서 찍는 거예요. Вот если ты не будешь следить за скоростью, то там будет стоять полицейская, она может поймать 그래서 тебя. 가능하면은 규정을 지켜야 돼요. 8월 달부터는. Поэтому со следующего месяца нужно уже 우리 전부 다 여기 следить 와야 за 되기 때문에 скоростью. 거기 지금 지나오잖아요. Вот мы каждый раз ездим через 미리 эту 연습해 дорогу. 놓으시기 바랍니다. Заранее вы должны запомнить это. 70km 안 넘도록 거의 70km거든요. 80km, 70km. Чтобы не быстрее 70 км в час. 자, 우리가 하나님이 우리에게 주신 권세와 권능을 사용하는 거하고 하지 않는 거하고는 엄청난 차이가 납니다. Вот когда мы используем Божьи силы и не используем, есть большая разница. 나사렛 예수 이름으로 권세를 사용하시기 바랍니다. Я верю в то, что вы будете использовать силы Иисуса Христа. 또 Назарет, 모든 Иисус. 민족으로 제자를 삼고 만민에로 가고 땅끝까지 가려고 할 때에 하나님이 우리와 함께 하신다고 약속을 했습니다. И Бог дал нам завет, то, что Он будет пребывать вместе с нами, когда мы будем всех людей принимать учениками и идти до конца земли. 볼지어다 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라고 마태복음 28장 20절을 말했습니다. В Матфея 28 главе 20 стиха Он сказал то, что до конца земли Он будет пребывать вместе с нами. 언제 함께 한단 말이에요? Когда? 내가 술 마시고 노는데 함께 하는 게 아닙니다. Он не будет никогда, когда я просто гуляю и пью. 전도 지교회를 설치해놓고 내가 복음 전하려고 사람들 분석하고 그럴 때 함께 하신다는 거예요. Когда я пребываю с людьми, когда я им проповедую, тогда Бог пребывает вместе со мной. 그럼 내가 일할 때는 함께 안 한단 말입니까? Значит, это означает то, что когда я работаю, они пребывают со мной вместе. 내 일과 사업이 237과 5천 종족에 맞을 때에 거기 역사하십니다. Когда моя работа, она имеет направление на 237 стран, 5000 народов, 자, то Бог пребывает вместе со мной. 우리가 일을 하거나 공부를 해도 의도를 가지고 하라는 말입니다. Это обозначает то, что когда мы работаем или учимся, у нас должна быть причина. 하나님이 우리와 함께 하시면 누가 우리를 대적합니까? Причина то, что мы должны все делать для Бога. И когда Он будет пребывать вместе с нами, 아무도 никто не 대적할 сможет 수가 сокрушить нас. 영원토록 우리와 함께 하시겠다고 하나님 약속했습니다. Бог сказал то, что вечно будет пребывать вместе с нами. 우리 모든 업과 학업과 사업과 모든 것의 주인이 그리스도가 되면 됩니다. Во всей работе хозяин – это Христос. 그때 물이 변하여 포도주가 되는 그런 능력이 무에서 유가 되는 역사가 나타나는 겁니다. И тогда вы увидите то, что из ничего будет ставиться место 하나님의 망대가 내 안에 계속 세워지면 그때부터 응답은 자동적으로 오게 돼 있습니다. Когда у вас будет расти эта Божья башня, то тогда к вам будет приходить ответы. 지금 세상 사람들과 지금 세상은 계속 어렵다고 얘기하고 있습니다. Вот этот мир, в этом мире очень сложно жить. 실제적으로도 많이 어렵습니다. Вот по-настоящему сейчас даже в Корее становится сложнее жить. 그러면 하나님이 함께 하시는 저와 여러분은 그 어려운 가운데서도 하나님이 함께 하시기 때문에 그걸 뛰어넘을 수 있어야 합니다. И в этой, даже насколько вам сложно, Бог пребывает вместе с нами. Поэтому вы должны побеждать. 어려움을 이길 수 있도록 힘을 달라고 기도해야 됩니다. Вы должны молиться, чтобы Бог дал нам силы, чтобы мы побеждали эти сложности. 우리는 순간순간 하나님을 바라봐야 합니다. Каждое время мы должны смотреть на Бога. 매 시간 하나님을 바라볼 수 있어야 합니다. Каждый час мы должны смотреть на Бога. 그게 우리 24라고 하잖아요. На этом мы говорим 24.
24시간 동안 어떻게 하나님을 바라봅니까? Как возможно смотреть на Бога на 24 часа? 삶 집중할 때 그렇게 할 수 있습니다. Когда мы имеем три сосредоточенности. 아침에 눈 딱 뜨면 기도하고, Когда мы открываем глаза утром, мы должны молиться. 밤에 자기 전에 기도하고, Ночью, перед тем, как лечь спать, мы должны 낮에 눈에 молиться. 보이는 거 전부 다 확인하면서 기도하고, Во время дня мы должны, смотря на Бога, молиться. 그렇게 기도해도 24시간 중에서 1시간이 채 안 돼요. Даже если мы так будем молиться, из 24 часов мы даже часа не 여러분 будем 하루에 молиться. 24시간 중에서 1시간을 투자 못한다. 큰일입니다. Если вы не можете даже час выделить для общения с Богом, то это очень 우리 렘넌트들은 плохо. 5분만 투자해야 하잖아요. Наши ремнанты хотя 5 минут должны уделять время Богу. 공부하기 전에 기도하고 공부하고, Перед тем, как учиться, мы должны 내 이 공부가 молиться. 하나님께 어떻게 영광을 돌릴 것인가 기도하면서 하고, Перед сном мы должны думать, как мы можем восхвалять Бога. 말씀의 언약을 굳게 붙잡고 기도하면서 공부하는 렘넌트가 공부가 안 된 적이 없습니다. Ремнант, который ухватился за Божье Слово, ухватился за Божий Завет, у него не получается эта учеба. 제가 전에도 얘기했잖아요. Вот я так говорил. 제 친구는 초등학교 5학년 됐는데도 자기 이름을 잘 못 썼어요. Вот мой друг, он в 5 классе даже не мог написать свое имя. 그 친구가 내하고 같이 오물교 갔던 친구예요. Вот он ходил со мной в одну церковь. 요즘 예수 믿어가지고 교회 집사가 돼 있더라고요. А сейчас он до сих пор стал прихожанином в 저기 церкви. 제 고향 합천 거기 군에서도 가가지고는 웃음 전도사로 강의도 하고 이러더라고요. Вот на моей родине там есть одна церковь. 그야말로 대성공인 거예요. Он получил очень большой успех. 초등학교 다닐 때 자기 이름 잘 못 쓰던 친구가 완전히 예수 믿더니만은 대성공한 거예요. Он не ходил даже в школу, не мог написать свое имя, но он сейчас стал прихожанином. 제가 제주도 목회하고 있다니까는 선생님께서 자기 한 불러주면 무료로 해주겠다. Вот сказал то, что приедет один раз в церковь. 우리에게 웃음이 필요합니까? Нам ли нужна ли улыбка? 물론 우울해 있는 것보다는 웃는 게 낫죠. Конечно, чем плохо, лучше улыбаться. 그 제대로 알고 웃어야 될 거 아니에요. Но мы должны правильно улыбаться. 일단 사람은 웃으면 혈액순환이 잘 된대요. Вот когда человек улыбается, он становится 난 здоровее. 혈액순환이 잘 안 된다 하는 사람은 그냥 자기 혼자 화장실에 가서 막 크게 웃어요. Вот один человек, он куда-то ходит и там всегда смеется. 그 황수관 박사님이 웃음 그 말 많이 했잖아요. Вот один профессор, короче, сказал то, что человек, он должен много смеяться. 제가 아는 웃음 강사가 그런 얘기하더라고요. Вот один учитель, он сказал так. 황수관 박사같이 그래 웃으면 웃는 게 아니래. Он говорит, если ты все равно слишком много смеешься, это тоже не очень 그냥 хорошо. 입만 크게 벌린다고 웃는 게 아닙니다. То, что ты открываешь рот и смеешься, это не настоящий смех. 막 박수 치면서 크게 웃으면 혈액순환이 엄청 잘 된대요. Вот говорят, когда ты смеешься, кровь, она очень хорошо действует. 그런 것도 올바른 언약 안에서 하면 능력이 나타나겠죠. Мы должны смеяться в завете Божьем. 여러분 우리가 숨도 길게 쉬는 게 좋다잖아요. Вот говорят то, что когда ты глубоко дышишь, это хорошо. 박찬호 선수가 자살하려다가 그 단월드에 심취해 가지고는 자살을 접었어요. Вот один из известных людей, короче, он хотел сначала покончить со самоубийством, но он впал в какую-то религию 우리가 뭘 기억해야 되겠습니까? и не закончился самоубийством. 인간에게 일어나고 있는 영적인 문제를 제대로 알고 기도해야 된다. Но он тоже много дышал, там на этой религии обучали дыханию. Но что мы должны смотреть? Мы должны смотреть на духовные сначала. 오직 그리스도만 우리의 길이 되고 진리가 되고 생명이 됩니다. Только Христос, Он для нас должен быть правдой и жизнью.
오직 주만 바라보는 한 주간 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Я верю то, что на этой неделе вы будете смотреть только на Иисуса Христа. 이번 주간에 28자 세계 렘넌트 대회가 있습니다. В этой неделе будет 28-я Всемирная ремнант-конференция. 우리 모든 렘넌트들이 참여하고 있는데 그 렘넌트들이 참여하면서 진짜 응답받는 축복을 갈 수 있도록 기도하시기 바랍니다. Я верю то, что вы будете молиться за всех ремнантов, которые будут участвовать на этой 이번 한 ремнант-конференции. 주간도 응답받는 축복을 가기를 주의 이름으로 축원합니다. Я молюсь, чтобы в этой неделе вы тоже получали эти благодати. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 아버지 은혜를 감사합니다. Бог, я благодарю Тебя. 인간에게 일어나고 있는 문제는 결국은 영적인 문제인 줄로 압니다. Те проблемы, которые вы встречаетесь, это проблемы духовные. 문제의 원인과 그 원인을 치료하는 길은 하나님이 말씀에만 있는 줄로 확신합니다. И мы верим то, что ответ на эти проблемы только Бог. 오직 길 되고 생명 되시고 하나님 만나는 길 되시는 그 응답의 길로 갈 수 있도록 새 힘을 주옵소서. Бог, дай нам силы, чтобы мы шли по завету, которому Ты подготовил для нас. 빛 대신 그리스도를 바라볼 수 있는 영안을 열어 주옵소서. Открой нам глаза, чтобы мы видели светящего Христа. 주께 감사드리며 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Я благодарю 아멘. Богу, именем Иисуса Христа я молюсь. Аминь. 찬송가 500